Сьогодні Донецький Олімпік та Динамо 2 зіграли матч групового етапу на меморіалі Макарова. Саме підопічні Вадима Євтушенка та Романа Санжара головні претенденти на нагороди. Щоправда, для Донечан це не основна мета. Головне для команди добре підготуватися до чемпіонату України, а заодно подивитися на новачків та молодь. Після вчорашньої перемоги над минулорічними чемпіонами меморіалу Макарова десною Донецький Олімпік переграв Динамо 2 з мінімальним рахунком 1-0. Доволен результатом, доволен игрой. Команда «Динамо» хорошая очень команда. Молодежь очень быстрая. На контратаках погоняли нас. И, в принципе, это хорошо. Достаточно высокий, хороший был темп. На этом этапе во главу угла не стоит результат. Главное – это подготовить ребят к чемпионату. «Динамо-2» мне ближе, чем посмотреть «Челси», «Ливерпуль» или еще что-то подобное. Вот сейчас хороший турнир здесь тоже можно посмотреть, присмотреться, для себя понимать. Есть ли молодежь, которая может в скором времени, потому что я вам скажу, что мы можем стать... Я убедился в это трансферное окно перед дилеммой, что скоро в Украину вообще никто не захочет ехать.